Ребят, привет! Давно не вела блог, свой блог со своей стойки. Немножко вот такие дела. Сейчас собираю, делаю топчан, доски, пилю. Вот, подняла камин. Завтра должна быть слепка готова, так что буду завтра этим заниматься. Вернее, послезавтра. Завтра привезу после обеда. Вот. Подиум такой из камня выложила, чтобы пол не грелся. В общем, как-то так. Вот. Сейчас напилила досок. Все сюда в угол сдвинула. Наготовила немножечко. Ой, вчера вот примерялась, сегодня уже доделываю. Дальше будем делать. Приготовила все эти молотки, гвозди, шурупы. Ой, сейчас буду отвинчивать вот эти вот уголочки, чтобы их там закрепить, доски между собой.